Чудесное спасение. В Мексике сразу после взлета рухнул самолет. Развалился на несколько частей. На борту было больше сотни пассажиров. И все они выжили. Раненых много, но большинство отделались синяками и царапинами. Об авиакатастрофе с хэппи-эндом Анна Левицкая. Над полем черные клубы дыма, на земле куски обшивки самолета. Стандартная картинка для авиакатастрофы. А вот финал необыкновенно счастливый. На борту было 97 пассажиров и 4 члена экипажа. И все выжили, приходят в себя после пережитого и описывают, как именно упал самолет. Был очень сильный толчок. Мы не знаем, что это было, удар молнии или какая-то механическая проблема. Но как только взлетели, самолет рухнул. Как уже установило следствие, к катастрофе привел сильный порыв ветра. Из-за этого самолет резко дернулся вниз, накренился и зацепил крылом землю. В результате потерял оба двигателя на этом крыле. Самолет остановился через 300 метров в горизонтальном положении. Благодаря этому смогли быстро эвакуироваться. Через несколько минут после приземления самолет загорелся, но опасности для людей уже не было. К этому времени пассажиры и экипаж находились снаружи. Раненые есть, их доставили в больницу. Их до сих пор осматривают, но, похоже, критических ранений ни у кого нет. Правда, человек 10 пострадали больше других. Один сейчас в операционной. За помощью к медикам обратились более 80 человек, но сейчас в больнице менее полусотни. Остальных уже выписали. Анна Левицкая, сегодня канал Украина.